Злость. Эмоциональность. Ревность. Расслабленность, легкость. Эйфория. Завистью. Сдержанностью. Чуть-чуть эгоизма. Напористость. Ну, их, конечно, было достаточно. Вот, но сейчас сразу так и не вспомнишь. Даже не знаю. Ой, да даже и не вспомню ничего такого. Я нахожусь в том месте, где очень много пива. Фантазии мало. Ну, Буратино, Мальвина. Сивка-бурка, Золушка, Белоснежка, Семь гномов. Принцесса на горошине. Скрюч Макдак. Это страшно, не весело и не нравится мне это все. Шифером. Ананасами. Арбузами. Глиной, соломой. Рубероидом, гидроизолом. Так делать нельзя. А-та-та. Овощи, фрукты, также мясо. Ну, это секрет. Продукты. 13 рублей. Что так нельзя делать, это плохо делать. Да, 1400 рублей. Лопата, снег. По-моему, 1009. Молодцы, поздравляю, очень рада за них. А чтобы у них все их планы, все их мечты сбывались и реализовывались. Ребят, я вами горжусь. Отличная команда, вы молодцы. Ну, они молодцы, не знаю. Хотелось бы, чтобы они больше старались. Поздравляю, молодцы, так держать. Успехов, процветания. Молодцы, супер, так держать. И продолжать в том же духе, не останавливаться. Что, вы огромные молодцы. Вы заработали это огромным трудом. Молодцы. Ну, наверное, 5 рублей. Потому что это полезно, это нужно всем детям и всем взрослым. Даже не знаю, никогда не задумывалась об этом. И, если честно, мне в голову ничего не приходит такого. 1040. Холодильник. Я не знаю, как это называется. Диван. Тазик, ведро. Торшер, к примеру, какой-нибудь. Да надо долго над этим думать. Ботинки, старые кофты. Может быть, старую какую-нибудь обувь. Горшки для цветов. 5000. Шкаф. Солнце, ветер и море.
это пьяные люди, разрисованные непонятно в кого. Ну, вообще, это весело. Когда-то мне даже очень нравился этот праздник. О, я, наверное, буду прыгать до потолка. Мне очень страшно, я обычно закрываю глаза. Это повод очень интересно одеться в какие-то яркие костюмы, встретиться с друзьями, отпраздновать этот праздник. Маскарад. Жду чуда. Море каких-то новых ощущений. Это весело, нестандартно. Злой, жадный. Такое существо бесшабашное. Я даже не знаю, как сказать. Ну, неприятный такой. Толстый, некрасивый, с большой длинной бородой. Не знаю. Уверенный в себе. Чистолюбивый эгоист. Ну, если честно. Ну, а если честно? Ну, а если честно? Ну, а если честно? Ну, если честно? Ну, а если честно, я от всей души хочу пожелать всем в наступающем новом году здоровья, благополучия в семье, чтобы все несгоды ушли. Мне приятно работать в этом компании, в этой компании. Здесь хороший коллектив, все очень дружные. Всех с Новым годом! Желаю всем семейного благополучия, здоровья, достатка в доме, любви большой-большой, уважения в коллективе, в доме, чтобы любили дети и уважали тоже. Хочу поздравить центральный склад компании «Золотой птички» с Новым годом. Желаю здоровья, счастья всем, благополучия финансового и семейного. Хочу поздравить своих всех коллег с наступающим Новым годом, пожелать процветания в работе, учебе у многих, у которых есть. Хочу пожелать всем благополучия, здоровья, взаимопонимания, особенно с начальством, и уважения. Хотелось бы всех поздравить с Новым годом, пожелать, чтобы 2015 год был еще удачнее, еще лучше, чтобы в следующем году у нас получилось еще больше, чтобы все наши мечты сбывались и все были счастливы. Хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать всего самого замечательного, самого лучшего, что есть вообще в этом мире. Я хочу, чтобы каждый из вас был счастлив, любим, здоров. Денег, чтобы о них не думать, рядом с собой любимого, дорогого человека, который бы заботился, уважал. Всего самого наилучшего, здоровья, счастья и исполнения всех ваших желаний. Хочу пожелать вам большой зарплаты, чтобы было поменьше вредных клиентов, здоровья, благополучия и всего-всего-всего самого замечательного. С Новым годом! Я поздравляю всех своих коллег с этим наступающим Новым годом, 2015-м. Я желаю всем, что в этом году у всех все сбылось, все их желания, всего, чего они пожелают, и в том числе у меня тоже. Я поздравляю всех своих коллег с Новым годом. Что пожелать? Желать таких банальностей, как любовь, счастье, я не буду, потому что у каждого из нас, вас они по-любому есть. Это там удача, счастье, здоровье, работа, там это. Просто любите, живите и наслаждайтесь этой жизнью. Всех с Новым годом! Счастья, любви и здоровья!